Всем привет! Тема нашей отливки. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. У нас общий прогноз. Сконцентрируйтесь на себе, на тех вопросах, которые вас интересуют, волнуют больше всего. Также благодарю вас за подписку на канал, ваши лайки, комментарии, поддержку меня и моего канала. Низкий вам поклон. Если вам нужна личная консультация, контакты я оставлю в описании этого видео. Обращайтесь, рада буду помочь. Итак, смотрим, какие события у вас на пороге, что стучит, что гремит. Много людей, как приезд гостей или дальних родственников в ближайшее время, или какие-то новости от вашего близкого окружения. Также две монетки, какие-то финансовые операции, возможно, это финансовая поддержка или же какие-то инвестиции, да, то есть деньги растут, прирост идет денег. Подушечка прорисовалась, да, это как сон, приятный сон, отдых, или же какие-то сновидения будут вам приходить, как вещие сны, подсказки. Возможно, тут, знаете, как подушка, то есть теплота, уют, комфорт. Вам удастся в ближайшее время выспаться, отдохнуть, набраться сил, энергии, восстановиться. Может быть, кто-то мечтает об этом. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Что расскажет свечечка? Проявится человек, любопытный очень сильно, который будет расспрашивать, почему, что, как, да, то есть задает много вопросов и собственного любопытства. У него прям такой длинный нос, ему интересно все. Кудрявые какие-то волосы, да, шевелюра тут прорисовалась, или растрепанные в разные стороны. И человек такой, как фурия, очень шустрый, быстрый, также информацию передает, собирает, да, то есть от него тоже идет какой-то поток информации к вам, что-то он вам сообщит. Такое, ну, у него идет такое, знаете, тревожное состояние. Также черепаха прорисовалась, это какой-то процесс медленный, медленное развитие, очень затянутый. Если это, например, судебный процесс, то, скорее всего, что-то будет переноситься несколько раз. Это может быть процесс, например, бракоразводный, да, или же процесс какого-то взращивания, запуска, например, бизнеса, да, или каких-то ваших дел, который, ну, сам по себе он не будет быстрым. Например, если вы хотите начать какое-то дело, бизнес, да, или инвестировать куда-то, то будьте готовы к тому, что это может затянуться, ну, даже не на месяцы, год или даже больше. Такое оно неповоротливое. Механизм сам показан, что он будет очень долго набирать обороты. Но зато стабильный, да, то есть если вы его сумеете вырастить, то результат получите тот, который вас удовлетворит. Дождик вам золотой идет, да, то есть тут отливочка говорит обратите внимание на вашу материальную сферу. Сейчас идет прибыль, возможность, да, как будто бы деньги к вам идут со всех сторон. И еще вопрос тоже касательно денег. Может быть, это как какой-то сбор средств будет, и у вас будет вопрос касательно именно финансов, переводов или каких-то инвестиций, покупок. Также тут какие-то отчеты могут быть, да, по переводам финансовым, или же какие-то бумаги. То, что тут возня бумажная показана, что-то вы... Или много документов нужно будет заполнить, да, какое-то оформление, может, переоформление идет. Или же бумаги, да, какая-то стопка бумаг.
разбросано как будто бы по столу. Напряженная работа, прям видно, как у вас по лицу стекает пот. Усердная работа, много думать будете, много чего нужно будет переделать, сделать именно вам самостоятельно. И тут в кратчайшие сроки, да, почему пот стекает, потому что нервничаете, хотите успеть, но успеете, да, потом, может быть, что-то нужно будет еще доделать, но вот как показано, скелет вы сделаете, а мясо потом нужно будет нарастить. Или это какой-то, не знаю, ремонт, может быть, что вам нужно хоть коробку какую-то сделать, а потом уже будете декорации доделывать. Также прорисовались два человека в кровати под одеялком. Это тема отношений, близости. Кровать, да, одеялка — это то, что вас объединяет, то, что вас защищает. Одеялка — это защита. И сейчас вам захочется защитить себя, свои отношения, свою семью и как-то, знаете, минимизировать общественность. То есть, может быть, раньше вы делились где-то фотографиями в социальных сетях, рассказывали о событиях своих семейных своим близким и родным, подругам, то сейчас у вас наоборот идет такое, прям вы как закрываетесь, да, то есть это ваше, и вот вы бережете свой огонечек как свое родное что-то тепленькое. Десяточка. 10 число у вас прорисовалось, какие-то значимые даты, или же в течение 10 дней. Давайте посмотрим, что тут может быть. Поездка. В течение 10 дней или 10 число у вас открывается дорога. Но тут также вопрос с поездкой, потому что все вопросы упираются в материальные вопросы, в материальную сферу. Может быть, вы планируете отпуск на 10 дней, например, да, но думаете, будет ли вам это по карману или нет. Или какая-то поездка, и вы думаете, сейчас вам будет во благо это или нет. Женщина еще с большими очень глазами, да, возможно, большие глаза-то она их выкатывает или удивляется, да, с чемоданчиком. Гости, какие-то гости к вам едут, или вы в гости поедете, может быть, на отдых, чемодан, это еще какой-то груз, или же ваш опыт, может быть, это женщина прорисовались вы с чемоданчиком, это опыт, да, с тем опытом, который вы приобрели вот за последнее время. Или это ваш какой-то багаж, да, багаж знаний, навыков, с которым вы дальше можете двигаться. Ну и прорисовались, да, что вы берете этот чемоданчик и куда-то двигаетесь. Какое-то идет движение. Также по работе у вас показано шаги. Не сидеть на месте, да, вот шаги — это какие-то действия должны от вас исходить. Показано, что сейчас очень благоприятное время, особенно для тех, у кого кто стремится к изменениям, но ничего не происходит долго, да, или же для тех, кто находится в поиске, соискателей. Вот для вас сейчас прям зеленый свет, сапожок, то есть действия, двигайтесь, пробуйте, и у вас прям удача ходит возле вас. Бардак, хаос, что-то навести порядок нужно, и маленький ребенок, да, сидит, разбросанные игрушки. Действительно, может быть, тема детей, заботы, обеспечения, какие-то вопросы, связанные с детками. Или же это вы, да, показано, что вы находитесь в хаосе, действительно, как ребенок, забросали своими игрушками и не можете все упорядочить, навести какой-то порядок вам нужно. Может, это в голове, в ваших мыслях, или же на рабочем столе, или в вашем окружении. Все и сразу начали делать. Все и сразу не получится. Большого слона нужно делить по частям. Вот попробуйте сначала сделать себе план и по нему идти. Ну и двигаться так легче будет.
Бегемотик — это два значения, да, в первую очередь, то, что у вас должна сейчас быть такая толстая кожа к критике, к внешним обстоятельствам, что вы не должны реагировать на мнение со стороны или на какие-то движения со стороны. Держите в голове свою цель и идите к ней. И также бегемот — это еще такое значение, как прожорство. Да? То есть тут нужно обратить внимание, если, конечно, это вас касается, вы можете злоупотреблять едой или какими-то напитками, может быть, сладким, да, что-то заедаете. Обратите внимание. То есть это значение не то, что вы себе можете позволить, и вы это делаете. Это показано, что вы прям как что-то заедаете на нервной почве. Или чрезмерно, да, вот транжирство какое-то, то, что вы чрезмерно что-то делаете. Петух прорисовался, какие-то ранние подъемы у вас, подъем по будильнику, или же график изменится, да, может быть, вы как-то, не знаю, или в первую смену будете работать, или с самой первой приходить на работу, рано вставать. Также петух — это еще и состояние, когда вы во всем всегда хотите быть победителем, стремитесь к победе, да, вот прям такое состояние немножко как паранойя. Петушиные бои еще идут, что вы можете за победу прям бороться. Но тут нужно понять, что не во всем можно иметь успех. Это касательно не только работы, это касательно каких-то разговоров, например, да, что в разговоре вы обязательно должны быть на высоте победителем, что вы не слушаете другого человека, своего оппонента. Или же это может быть, ну, какие-то соревнования, да, может быть, в паре вы со своим партнером соревнуетесь, но нужно включить гибкость, да, быть как вода. Так, давайте посмотрим, что у нас тут за спиной рисует чашечка, отливочка. Иголочки, да, все-таки какое-то напряжение у вас есть, внутреннее напряжение. Негативчик прям сжимает, как пружинку. Это может быть еще и стресс, да, последствия стресса. И мужчина в голове у вас с прошлого, который не покидает ваши мысли. Также показано, что мужчина тоже о вас думает. И тут какая-то, знаете, как музыка или значок нотки. Это как какая-то музыка, мелодия или та же песня от мужчины, да, или же как голосовое сообщение, когда записываешь в мессенджерах, там тоже пишут такую нотку, да, может быть, мужчина переслушивает что-то, вашу запись голосовую или какой-то разговор, да, вспоминает. Но в ближайшее время показано, что он тоже из прошлого как будто бы даст о себе знать. Или какой-то звонок от него будет. Вот что ж, мужчина, может быть, мужчина, который занимается музыкой, да, или, не знаю, работает на радио, или что-то у него с музыкой связано. Или какая-то песня, мужчина, песня. Что-то он поет вам серенады или что? Одни и те же. Ну, у меня прям как танк рисуется, смотрите. Большой танк. Ну, это, скорее всего, что вам нужно ехать сейчас как танк. Да? Танк не выбирает дорогу, ему все равно, есть там дорога или нет, он едет к своей цели. Вот как у нас изначально говорилось, да, про бегемота, что вы должны держать в голове свою цель и прямиком ехать к ней. Какая-то у вас толстокожесть сейчас должна быть, иммунитет ко всему, да, для того, чтобы добраться к желаемому результату. Благодарю вас за просмотр и до встречи в следующих видеопрогнозах.